Если у вас сахарный диабет, повышенный холестерин или лишний вес, тогда специально для вас этот препарат. Топинамбур – это удивительное лечебное растение с невероятно полезным действием. 5 причин добавить его в свой рацион. Во-первых, он замедляет усвоение быстрых углеводов и жиров, действует как пищевые волокна и ускоряет жиросжигание. Далее, он помогает выводить холестерин, тяжелые металлы и токсины из организма. В-третьих, также он способствует восстановлению нормальной микрофлоры кишечника и действует как пробиотик. В-четвертых, повышает усвоение кальция, что важно для костной ткани. При регулярном поступлении инулина уровень сахара в крови снижается. Это абсолютно безопасный натуральный состав. Здесь только порошок из корня топинамбура. Принимайте по одной кофейной ложке натощак вместе с водой, и вы нормализуете важные процессы в вашем организме.